Ты лучшая миксерша России. Как ты научилась так играть на сетке? То есть это какие-то рутинные тренировки или это талант у тебя? Я считаю, что одного таланта недостаточно. Все равно нужно еще, пахать и пахать. Мы с Родионом вообще начинали играть-то как пару обычную. То есть и он и на сетке был, я сзади. То есть мы просто чисто просто обычную пару играли. Не мужскую, не женскую. А потом, когда уже начались тренировки, нас начали вызывать в сборную юниорскую. И начали объяснять, что девочка должна быть на сетке. То есть правила есть такие-то. То есть до этого играли, как играли? Да, бей, беги там. Увидел, кто быстрее. Оказывается, неплохая тактика у вас была. Оказывается, я могу стоять на Рабочая сетке. Нет, это, конечно, плоды-то какие-то не приносили, потому что все равно девочку сзади держать – это большой пробел, так скажем. Скажи, а вот мне очень интересно твой рост, да? Ты не самая высокая девочка у нас в сборной и вообще на турнирах всероссийских. Помогает ли тебе рост в игре на сетке? Потому что, допустим, Женя Косецкая, она явно выше. Настя Акчурина тоже высокая девочка. Ты, наверное, такая самая миниатюрная среди топовых девочек наших. Помогает ли тебе эта игра на сетке? Я бы не сказала, что рост очень важен в бадминтоне, там даже на сетке, в миксте. Да. Просто нужно быть быстрым, резким, соображать быстро, потому что игра на сетке – это… у тебя нет времени подумать, например, как у мальчика сзади, который может оценить всю обстановку. То есть это в доли секунды ты должен уже понять, куда, как сыграть, чтобы выбросили, например, твоему партнеру. Сделать себе игру такую, чтобы всю сетку, так скажем, опередила. Алина, кто же выигрывает микс в итоге, парень или девочка? То есть бьющий сзади смеш или быстро реагирующий на ситуацию? Совместная работа. Какая задача у девочки? У девочки задача, чтобы выбросили под мальчика, чтобы он, например, завершил. У него есть, такая же ситуация. То есть он должен сделать так, чтобы я завершила. То есть это же какая-то обоюдная работа. Нет такого, что мальчик или девочка должна выиграть. Ты согласна с тем, что мальчик проигрывает микс, Нет, не а согласна. девочка выигрывает? То есть ты за равноправие, правильно? Ты современная девушка, которая полностью за равноправие. Это не равноправие. Это логически все. Хорошее мышление, молодец. Так в итоге, как ты пришла к этой игре? Расскажи или распиши свой тренировочный день или неделю. Как ты делаешь акцент на тренировках, на отработке ударах больше в передней зоне, на сетке, какие-то специальные упражнения? Мне очень нравится, как тренирует Виктор Викторович Малютин. То есть это прям, я бы сказала, что мои тренировки. Все то, что нужно для меня. Тонкая игра на сетке, чувство валана, это тонкое, переводы. Естественно, работать заднюю среднюю зону обязательно нужно, но именно в миксте эта работа, я считаю, что он внес очень много. Именно в сеточную игру, так скажем. Потому что не все девочки так могут играть. И все равно на каком-то, я говорю, на интуитивном уровне у меня это само иногда получается. То есть я, например, бегу, вижу, место освободилось, надо туда сыграть. То есть я не могу это объяснить, как, что играть. Понятно, есть какие-то определенные удары, ты должен перекрывать. Это база, без которой нельзя играть в миксте. Другое, это уже ты должен наперед, что ли, думать. То есть основной игре в миксте, эту игру тебе заложили в сборной? Да, я считаю, что да. Скажи, а смена тренера вообще влияет на прогресс? Знаешь, может быть, другой взгляд, другой подход к твоей технике, к тактике, перемещениям. По-другому, может, то же самое, но объяснять другими словами. Как ты считаешь, смена тренера добавляет тебе прогресс? То, что у Алины как раз и произошло. То есть сначала Эдгар Владимирович, потом Малютин. Николай Николаевич еще был. Николаенко, он же у нас был тренером юниорской сборной. То есть он тоже внес огромную работу в это. А потом уже мы перешли, так скажем, во взрослую. Там все равно уровень уже другой, удары другие, скорость другая. То есть нужно быстрее все делать. А нет такого, что нужно попробовать всех тренеров? Всех великих, Зуева Николая, или попасть кому-то, кто, титулованный, который может что-то своим опытом поделиться. Тебе не было такое, неинтересно такое тебе было? Я тренировалась с Москвой перед чемпионатом России. Угу. 24-й год, который был. Поехала к Насте тренировать женскую пару, потому что у нас очень мало каких-то выездов совместных. В сборной-то я тренируюсь, мне достаточно, а именно парные игры мне хотелось больше. У них тренировки, они, я бы сказала, что мне они не подходят.
Но я уважаю их работу, их мышление. То есть это не так, что, ой, мне не понравилось, я больше к вам не приеду. Это просто работа мне не подходит. Ну, То есть у раскрой, меня... почему не подошла? Ну, потому что у меня заложена уже своя база. Вот то, что именно микстовую я работаю, например, у них этого нету. То есть они работают какую-то, наверное, монотонную работу больше. А мне нужна взрывная, скоростная такая. Именно то, что вот мы работали и работаем в сборной. И вот без этого, если ее не тренировать, это, как пропадает. То есть ты все равно должен поддерживать всегда эту работу. То есть там тренировки, они все не как под копирку, они более универсальные для универсальных игроков, что для одиночников, что для парников. Нет, одиночники у них отдельно тренируются, парники отдельно. У них больше такая жесткая игра. Не моя, опять же скажу. То есть у них жесткие удары, смэш. Силовая, да. физическая. Я могу это делать, но именно во время игры, когда от меня там требуют каких-то, даже не знаю, как это объяснить, что нужно вот так сыграть, если этого не тренировать, это сложно сделать. Ну да, Настя, в принципе, наверное, в такой манере играет, я думаю, больше. Да. Вы с ней по-разному играете, это правда.